На бескрайних просторах нашей страны, там, где за горизонт уходят золотые поля и тихие леса, есть люди, которых ждут в каждом доме. Почтальон на селе — это не просто профессия. Это добрый вестник, человек, которому доверяют самое сокровенное. Его шаги на крыльце — это радость, это связь с большим миром и уверенность. О тебе помнят, ты не один. Для сельских жителей почтальон стал символом искренней заботы. Он знает каждого по имени, помнит, кому нужно доброе слово, а кому простое человеческое внимание. Это работа по велению сердца, и именно такое бескорыстное служение людям достойно самого высокого признания. Уже второй год подряд партия «Единая Россия» совместно с Почтой России проводит всероссийский конкурс «Земский почтальон», чтобы сказать спасибо этим удивительным людям. Проект обрел поистине всенародный масштаб. К нам прилетели более 3000 заявок из 86 регионов страны. Перед жюри стояла сложнейшая задача — выбрать лучшего среди тысяч участников. Каждый из них уже является победителем, ведь его главная награда — любовь и доверие односельчан. Сегодня решающий момент. В Москву приехали лучшие из лучших. Позади остались финальные испытания. Совсем скоро мы узнаем имя обладателя почетного титула «Лучший земский почтальон страны». Здравствуйте, нет, сначала как Печкин. Друзья, дорогие товарищи, здравствуйте. Принес я вам весточку праздничную. Сегодня будем поздравлять земских почтальонов, людей ответственных, надежных и очень нужных в каждом селе и в каждом доме. И скажу вам, по личному почтовому опыту, хорошего почтальона всегда ждут. Потому что вместе с письмами он приносит людям новости и доброе человеческое чувство. Ну, а теперь уже, насколько это возможно, от себя. Мы начинаем торжественную церемонию всероссийского конкурса «Земский почтальон 2026». Это конкурс о людях, чью работу каждый день соединяет страну, о почтальонах, которые трудятся в селах, деревнях, малых городах, и для многих жителей становятся больше, чем представители профессии. Конкурс существует для того, чтобы увидеть и поблагодарить людей, которые каждый день делают очень важную и очень человеческую работу. И сегодня мы говорим спасибо тем, для кого эта работа стала зовом сердца. Это пространство, объединяющее людей, идеи и достижения всей страны. Это Национальный центр России, и мы благодарим его за поддержку в проведении конкурса. Благодарим Национальный центр России за помощь, участие и поддержку. Друзья, 2026 год объявлен в нашей стране годом единства народов России. Его главная идея – укрепление национального единства, мира и согласия между народами нашей огромной страны. И сегодня на площадке форума этот смысл звучит особенно точно. Сила России рождается прежде всего в людях, в их труде, в их культуре, традициях и общим стремлением к будущему.
Открыть нашу торжественную церемонию я приглашаю секретаря Генерального совета партии «Единая Россия», первого заместителя председателя Совета Федерации Федерального собрания Российской Федерации Владимира Владимировича Якушева. Якушева, правильно, Яков, простите меня, деревенщина. Не знаю, что я... Добрый день, уважаемые наши женщины, потому что все равно по статистике все, кто работает сегодня у нас почтальонами, более 90% это все-таки женские коллективы. Поэтому сегодня мы собрались здесь, есть небольшое количество мужчин, но все-таки, если мы говорим о профессии земского почтальона, это все-таки в большинстве своем профессия с женским лицом. Так уж принято у нас на Руси, там, где сложно, там всегда больше женщин. И, конечно, та работа, которая связана с доставкой почты, это не работа. И правильно было сказано в ролике, это действительно служение, это миссия, потому что помимо того, что вы доставляете весточку, вы еще и доставляете общение, доставляете связь с большой землей, особенно в наших маленьких населенных пунктов нашей огромной страны, труднодоступных населенных пунктов в любую погоду, в любое время года. И очень часто бывает так, что у наших одиноких уже возрастных людей вы являетесь еще и тем человеком, с которым можно поговорить по душам, который выслушает о боли, который выслушает о проблемах, обязательно подскажет, что делать. И, конечно, эта огромная миссия, которую вы несете на своих плечах, очень дорогого стоит. Поэтому у меня миссия сегодня только одна. Это сказать огромные слова благодарности за ту очень важную, большую миссию, которую вы несете в нашей стране. Я хочу вам всем пожелать, чтобы все задуманное у вас получалось. Я хочу вам всем пожелать здоровья. Я хочу вам всем пожелать, чтобы в этой жизни все, что вы задумали, обязательно сбылось. И, конечно, огромное количество роликов, которые были сняты про вас, я тоже большое количество их посмотрел. Каждый из вас заслуживает сегодня победы. И, конечно, все 3000 заявок, которые были поданы на этот конкурс, это действительно заслуженные люди. И не представляю, как было тяжело жюри определить лучших из лучших, но конкурс есть конкурс, и, видимо, лучшие будут все-таки объявлены. Но я еще раз хочу вам всем сказать огромные слова благодарности за все, что вы делаете. Низкий вам поклон. И, конечно же, без вашей работы, без вашей профессии было бы очень сложно и трудно. Спасибо. Владимир Владимирович, спасибо за важные слова и внимание к людям, чей ежедневный труд связывает между собой города, села, семьи, да и всю страну, собственно говоря. Для почтальонов России это важно. Внимания не бывает много. За каждым маршрутом стоит их жизнь. Ну и, конечно, сегодня особые слова звучат от организации, для которых земские почтальоны являются важной командой истории будущего почтовой связи в России. С приветственным словом к участникам и гостям церемонии обратится генеральный директор, председатель правления акционерного общества «Почта России» Михаил Юрьевич Волков. Добрый день. На форуме тружеников села глава Совета Федерации Валентина Ивановна Матвиенко как-то отметила, что именно люди на селе воплощают традиции нашей Родины, единство и непобедимость духа. Точнее не скажешь. Благодаря поддержке государства, вниманию партии «Единая Россия», личной вовлеченности Валентины Ивановны Матвиенко, Владимира Владимировича Якушева, Александра Владимировича Двойных,
правительства Российской Федерации. Сельские территории развиваются, жизнь становится более комфортной. И, конечно, все эти изменения, они напрямую влияют на работу сельской почты. Но особо отмечу, что, безусловно, любая программа может работать только при наличии нашей с вами вовлеченности. И спасибо вам большое за ваш труд. Сегодня я также хотел бы отдельно словами благодарности обратиться к нашим коллегам, которые работают в очень непростых условиях, в приграничных территориях, в воссоединенных регионах. И здесь, как уже отметил Владимир Владимирович, это не просто выполнение каких-то профессиональных обязанностей, это действительно миссия, зачастую сопряженная с высоким риском. Сегодня вы все финалисты, и это уже результат и свидетельство вашего высокого профессионализма, ваших достижений. Спасибо большое вам за ваш труд, за вашу верность профессии и служению людям. Поздравляю, желаю счастья, благополучия, новых достижений и новых интересных историй. Спасибо. Вам спасибо, Михаил Ильич, за теплые слова. И вот первая часть нашей торжественной церемонии практически окончена. Мне очень понятна профессия почтальона не только потому, что, собственно говоря, мне посчастливилось играть почтальона, хоть в таком детском обычном фильме, но и я свое детство вспоминаю. И в моем детстве одна из самых значимых фигур был почтальон, который приносил моей бабушке пенсию. То есть для меня это вот прям тоже. Итак, товарищи, от лирики личной перейдем к самой торжественной церемонии. Первая номинация «Будущее почты». Эта номинация посвящена почтальонам, выполнившим свою работу с душой, которые ищут новые решения, проявляют инициативу и делают почтовую службу ближе, удобнее и понятнее для людей. С каждым сотрудником начинается будущее почты, с тех, кто видит, где можно сделать лучше, не боится предлагать собственные идеи. И каждый день доказывает, что в этой важной профессии всегда есть место развитию, прогрессу, вниманию к человеку и современному подходу. Для вручения награды на сцену приглашается координатор федерального партийного проекта «Российское село», председатель Комитета Совета Федерации по аграрно-продовольственной политике и природопользованию Александр Владимирович Двойных. Здравствуйте еще раз. Дорогие друзья, в номинации побеждает представитель Пермского края Сикленцова Мария Алексеевна. Марии 22 года, она потомственный почтальон. Она помогала маме на почте еще с детства. Она участвует в жизни Дома культуры местного, помимо всего прочего, народного ансамбля «Слутка». Заработанные от своих концертов средства направляет на развитие села. Переходим к следующей номинации. Номинация «Почта и родительский подвиг». Эта номинация посвящается почтальонам, которые каждый день успевают быть опорой не только для жителей своего села и малых городов, но и для своей семьи. Совмещать ответственную работу с не менее ответственным воспитанием детей и каждый день показывать пример силы, заботы, терпения и настоящей преданности близким.
Для вручения награды на сцену приглашается сенатор Российской Федерации от Республики Калмыкия Борис Бекмуратович Хачиров. Дорогие друзья, награждается Чуева Вера Леонидовна, Белгородская область. Вера Леонидовна любит свою работу и даже под постоянными обстрелами, вы ситуацию знаете, она несет почту, выплаты и товары первой необходимости своим односельчанам. Многодетная мама, награжденная медалью материнской славы второй степени. Увлекается волейболом, танцами и очень любит петь песни под гармонь. Вот какая женщина, ну что сказать. Участвует в благоустройстве и уборке территории города. Следующая номинация «Сохраняя село». Эта номинация посвящена почтальонам, активно участвующих в жизни своего села и помогающим ему развиваться. Для них почтовый маршрут становится частью большой работы о родном месте, о людях, традициях, привычном укладе и будущем сельской территории. Эти люди помогают селу оставаться живым, крепким и по-настоящему родным для тех, кто в нем живет. Для вручения награды в номинации «Сохраняя село» на сцену приглашается заместитель министра сельского хозяйства Российской Федерации Ксения Леонидовна Шевелкина. Уважаемые друзья, номинация «Сохраняя село» побеждает Ульнева Анна Николаевна, представитель Тульской области. Анне Николаевне нравится общаться с людьми. С 22 года она является старшей по 2 улицам аж своего села. Добивается значительных улучшений в вопросах благоустройства. Также участвует в программе «Народный бюджет», благодаря которой в селе появились спортивная и детская площадка. Здорово! Как-то у нас было столько хороших людей, быстро идут номинации. Простите, главное не загнать столь величественное мероприятие. Итак, следующая номинация «Почтовый герой». Эта номинация посвящена почтальонам, которые в своей работе проявили особую смелость, ответственность и самоотверженность. Иногда маршрут почтальона требует не только точности и терпения, но и настоящей внутренней силы. Бывают ситуации, когда важно быстро принять решение, не пройти мимо, помочь, поддержать, защитить. И именно в такие моменты особенно ясно видно, какой большой человеческий смысл стоит за этой, казалось бы, простой, привычной профессией. Для вручения награды в номинации «Почтовый герой» на сцену приглашается заместитель министра цифрового развития, связи и массовых коммуникаций Российской Федерации Дмитрий Константинович Угневенко. Добрый день, уважаемые друзья. В номинации «Почтовый герой» побеждает Анна Валерьевна Ротань, Донецкая Народная Республика. О. Анна Валерьевна не просто почтальон, она считает себя психологом. Ежедневно, рискуя собой, она помогает жителям освобожденных территорий возвращаться к нормальной жизни. Анна добровольно включилась в эту работу, понимая, насколько важно людям живое участие, новости и простое человеческое общение.
Номинация «Преданность делу». Эта номинация посвящена людям, сохранившим верность своей профессии и ежедневную ответственность перед своими земляками на протяжении многих лет. В их работе особенно ценны постоянство, терпение и готовность помогать людям словом и делом, в любую погоду, в любых обстоятельствах. За этим стоит большой опыт, уважение к своему делу и настоящая преданность почтовой службе. Для вручения награды в номинации «Преданность делу» на сцену приглашается председатель профсоюза работников связи России Анатолий Георгиевич Назейкин. Дорогие друзья, дорогие почтовики, профсоюз работников связи отметил 120 лет. Это большая цифра. Почта была создана, чтобы служить обществу, ее гражданам. И поэтому профсоюз создавали в 1905 году почтово-телеграфные служащие. И поэтому сегодня, 120 лет, почта служит обществу, ее гражданам. И служит добросовестно. Я хочу зачитать преданность делу. Я 52 года связан с почтой, поэтому для меня это моя судьба. И, конечно, я, как руководитель профсоюза, стараюсь сделать все, чтобы почтовикам жилось и работалось лучше. Мы поддержали профсоюз этот конкурс, это прекрасный конкурс, и мы будем и в дальнейшем поддерживать и финансово, и организационно, во всех направлениях. Так, преданность делу. Саркисян Светлана Николаевна, Калининградская область. Светлана Николаевна. Светлана Николаевна будет отмечать полувековой стаж на почте. Она предана своей профессии и гордится, говорит о верности делу и ежедневной ответственности перед людьми. Считает, что она с односельчанами одно целое. За 50 лет работы на почте у Светланы Николаевны наверняка накопилось много интересных историй. По сути, товарищи, человек-легенда. Спасибо всем большое за доверие. Я 50 лет снимаюсь в кино, а вы 50 лет работаете на почте. Не знаю, вот по полтиннику так получается, да, незаметно, а уже по полвека выработали. Но стараемся, все стараются, это прекрасно, это залог прекрасного будущего нашей великой страны, воистину великой. В последнее время мне много приходится ездить по стране, я объездил весь мир, такого нет нигде, нет масштабности, внутренней, внешней. Но это опять же лирическое отвлечение, чтобы вы не уснули в череде номинаций, и чтобы мы так толком чествовали настоящих героев. Номинация «Народный почтальон». В конкурсе «Земский почтальон» есть особенная номинация, в которой победителя выбирает народное голосование. Это делает награду особенно теплой, потому что за каждым голосом стоит не просто поддержка, а личная благодарность и понимание, чем заслужил этот человек эту награду. В финал этой номинации вышли представители всех регионов страны. И каждый из них получил самое ценное признание, доверие своих земляков. Вас поддержали тысячи людей. Их голоса говорят о большом уважении к вашему труду и к вам лично, вашей заботе к той работе, в которой вы работаете, которую каждый день сохраняете между людьми. Простите меня. Сейчас мы узнаем имя победителя в номинации
народный почтальон. Для вручения награды на сцену приглашается генеральный директор, председатель правления акционерного общества «Почта России» Михаил Юрьевич Волков. И в этой номинации заслуженным победителем Палина Татьяна Федоровна, Волгоградская область. Татьяна Федоровна не просто почтальон. Она себя характеризует как улыбчивый почтальон. Также она участвует в художественной самодеятельности. Вот какие почтальонки все талантливые. Кого не глянь, а все как-то в чем-то таком да участвуют. Спасибо всем. Итак, мы подошли к главной награде всероссийского конкурса «Земский почтальон-2026». Сегодня со сцены уже прозвучало много историй о людях, для которых почта стала делом жизни. А те, кто каждый день выходит на свой маршрут, помогает людям, сохраняет связь между селом, между каждым домом, между малыми городами, да, собственно говоря, всей страной. Главная награда конкурса – это признание особого труда, большого доверия и настоящей преданности профессии. Сейчас мы узнаем имя того человека, кто стал лучшим земским почтальоном этого года. Для вручения главной награды на сцену приглашается секретарь Генерального совета партии «Единая Россия», первый заместитель председателя Совета Федерации Федерального собрания Российской Федерации Владимир Владимирович Якушев. С большим трепетом открываю конверт и зачитываю фамилию. Калмыкова Ольга Владимировна, Ставропольский край. Ольга Владимировна выбрала эту профессию, потому что именно она давала ей возможность больше общаться с людьми. Вот благодаря которой она достаточно времени может посвящать своей семье. У вас получается, слушайте, у вас 4 девочки и 3 мальчика. 4. Ух. У меня 6, и это уже не посильно, а человек успевает еще и почту разносить. Спасибо большое. Я хотела сказать одну фразу из стихотворения. Ей жить бы хотелось иначе. Носить бы красивый наряд, а кони все скачут и скачут, а избы горят и горят. Лучше не скажешь. Давайте еще раз поприветствуем всех номинантов, поприветствуем всех участников сегодняшнего торжественного мероприятия. И, конечно же, я думаю, что подарим эти аплодисменты всем, кто сегодня работает в этой очень непростой, сложной, но очень важной, нужной и уважаемой профессии, как земский почтальон. Наши аплодисменты всем. Мы приглашаем всех лауреатов Сейчас, выйти на... И
У нас действительно это очень интересное мероприятие, второй год, которое мы вместе проводим. Действительно помогает сегодня вот в такой очень нужной, важной профессии показать, насколько труд и то, что вы делаете сегодня, важно для людей. И очень правильно, что в рамках этого конкурса мы этих людей видим. К сожалению, очень часто бывает так, когда рядом с нами находятся люди, делают очень важные, хорошие, но, может быть, не столь знаковые и фееричные дела, и мы их не замечаем, не видим и не можем сказать им хорошие и добрые слова. Очень здорово, что этот конкурс есть, мы его будем продолжать. Ну а то, что касается в целом развития почты и почтового дела в нашей стране, ну, наверное, не будем здесь несколько замазывать определенные сложности. Непростые времена сегодня переживает почта, но ряд мероприятий, которые сегодня проходят на уровне правительства Российской Федерации, внутри самой Почты России, на площадке Государственной Думы и Совета Федерации Российской Федерации, это вопросы взяты под жесткий контроль. Мы все прекрасно понимаем, что такой важнейший институт в стране, как Почта России, всегда должен быть надежным, всегда должен быть эффективным. И, конечно же, самое главное, что в этом институте должны работать настоящие профессионалы и люди, которые любят свою профессию. Поэтому еще раз вам огромные слова благодарности. Ну а мы все вместе дальше будем трудиться над тем, чтобы Почта России менялась в лучшую сторону, становилась современной и такой необходимой и важной для наших людей. Спасибо. Мы приглашаем всех почетных гостей, всех финалистов, всех лауреатов на сцену для общей фотографии.